куда-то не туда мы пойдем, мы вернемся всегда. А вы фитнесом занимаетесь? Шикарно. Шикарно, шикарно. Самый здоровый сотрудник компании, да. Ну и что тоже, да? Офигенно, когда светло. Да. Да, ребята, не обращайте внимания на пыль, на что-то, то все, конечно, приведу в порядок. Управление здесь очень хорошее, управление комфортно. А дорогая коммуналка? Нет, вместе со счетчиками совсем где-то 100 за квадрат. 100 за квадрат. За однушечку типа 3,5-4. Здесь все вместе. С отоплением, с водой совсем. Ага. На верхотуру. Клёво. Знаешь, какое-то ощущение такого, то ли зала какого-то, то ли детского какого-то дома культуры, что-то такое, да, приятное из детства. А? Гостей на зиму. Теща. Шины. Ага. По половиночке, да? Но в любом случае, Ну вот она, вот малышка, например. Вот малышка.